Здравствуйте, уважаемые обманутые дольщики. Сегодня у нас 25 марта 2014 года. К нам обращается Маляков, Фудаювич, депутат государства Совета Чуваской Республики, член Центрального совета Политической партии Справедливой России. Значит, вот я значит, знакомил вас в течение нескольких недель с заявлением, которое подавали прокурору Метелину люди, намеревавшиеся получить квартиры. Значит, на улице Чернышевского это финская долина. И вот а, в результате всех этих действий значит, а, а, следователь следственного отдела управления ФСБ России по Чувашской Республике Лейтенант юстиции Баранов установил что 6 октября 2008 года между ООО «Волгострой Девелопмент», представляемым ООО «Волгострой риэлти в лице руководителя дополнительного офиса отдела продаж строящегося жилья Шашкова, действующего на основании доверенности и агентского договора, с одной стороны, и Васильевой ТВ, с другой, был заключен предварительный договор участия в долевом строительстве номер 837 ФД, однокомнатная квартира, расположенный по адресу Горчи боксар улица черносерского позиции 7, квартира под условным номером 39, стоимостью 935 720 рублей и плановым сроком окончания строительства в четвертом квартале 2009 года. Данный договор являлся предварительным и содержал условия договора участия в долевом строительстве, которые стороны обязались заключить срок до 30 августа 2009 года. Согласно условиям предварительного договора Васильева ТВ, перечислила на расчетный счет у Волга строя Риэлти денежные средства в размере 50 220 рублей. Однако в связи с тем, что строительство дома не велось и не исполнялись условия договора, Васильева ТВ 13 марта 2009 года расторгла предварительный договор участия в долевом строительстве. Несмотря на неоднократные письменные заявления и обращения Васильевой о возврате денежной суммы, по Волгострой Девелопмент не вернула ей 50 220 рублей. Таким образом, неустановленные лица путем обмана и злоупотреблением доверием похитили денежные средства Васильевой ТВ, чем причинили ей имущественный вред в размере 50 220 рублей, а также моральный вред в размере 5 тысяч рублей. На основании изложенного, учитывая, что Васильева причинен имущественный и моральный вред, Руководство 42 УПК РФ постановил признать потерпевшей Васильеву Татьяну Валерьевну по уголовному делу на 81508 о чем ей объявить под расписку. Ну вот чем я сейчас занимаюсь? Татьяна Валерьевна, она обратилась ко мне, сказала, что пока вот по данному документу движения никакого нет. И просила помочь ей сдвинуть это дело с мертвой точки, чем я сейчас и занимаюсь. Каковы будут результаты, ну, я сообщу вам в следующих моих маленьких микрофильмах. Благодарю за внимание.